и снидя в Капернаум, град Галилейский, тебе уча их субботы, и ужасахуся учение Его, яко со властью без слова Его, и в сонмище бед человек, и мы духа беса нечисто, и возопи гласом велим глаголем, постави, что нам и тебе, Иисусе Назарянине, пришел иси погубите нас, верм Тя, кто иси святый Божий. Ночные службы с 2 часов ночи до 5 утра. Премолчи, изыди из него. Соборование, отчитка. Изыди из него, никак уже вредив его, и быть ужасно. Лечат наркоманов, алкоголиков, наркозависимых, онкологических больных. Изгоняют бесов, я слышал, что бесы выходят из людей прямо на службе. Времени 22:20. Ждем 2 часа ночи. Здесь большая стоянка, и едут люди со всей России. Номерные знаки отовсюду. 46-й регион, 777-й, 152-й, 37-й, 76-й, 46-й и 32-й. Бывши же дни сшед, иди в пусто место, и народе искав его и придошь. Молитвы не прекращаются никогда. Круглосуточно, круглогодично, постоянно. Читают Евангелие и Псалтырь. Благовестить ими подобает Царствие Божие, яко на се послан есмь, тебе проповедуя на сонмищах галилейских. Выезд же належащему народу, дабыше слышали Слово Божие, и той бестоя приезели Генесарецке, и видя 2 корабля стоящие приезели, рыбари же отшедшие от нее, измывав мрежи, лез же в един от кораблю, и живе Симонов, моли его от земли отступить и мало, и седу чаши из корабля народы, яко же Христа глаголе рече к Симону, поступи во глубину и вверзите мрежи ваши в ловитву. И отвечав Симон, рече ему, наставниче, обножься утрудшися, нечесо же яку, по глаголу же твоему вергу мрежу, и се сотворше, яше множество рыбы много, протерзашися же мрежи их, и помануша причастником, и же беху во друзем корабли, да пришедши помогут им, и придоша, и исполниша оба корабля, яко погружатися има. Видев же Симон Петр, припадев коленом Иисусовома, глаголя, изыди от меня, яко муж грешен есмь, Господи. Кто-то и слыхом не слыхивал, и знать не знает, что такие существуют монастыри. Как возлежи Иакова и Иоанна, сына Завидеева, я же беска, вечника Симонови, и речет Симону Иисус, не бойся, отселе будешь и человеки ловя, извлекши оба корабля на землю, оставшийся след его и душа. И быть всегда Иисус воедином от градов, и все мужи исполн прокажения, и, видев Иисуса под ниц, моляся ему глаголя, Господи, аще хочешь и можешь имя очистить, и простер руку ко сну и алкоголики, наркоманы, одержимые бесами, и той заповедай ему никому же поведай, онкологические больные и принеси очищение твоим, находят тут излечение и спасение. исхождахуся
народе множество. Служба начнется в 2 часа ночи, закончится в 5 утра. Той же век, отходя в пустыню и моляся, и бысть воедино дни, и Тойбе уча, веку сидящих фарисеи и законоучители, и же веку пришли от всякие веси галилейские, иудейские и иерусалимские, и сила Господня. Тут есть типа казарма. Я там не был, но говорят, что там суровые условия, где можно найти ночлег и поспать. В основном люди отдыхают в машинах. Видел лежащих людей в церкви на полу, на подстилочках. Разумев же Иисус помышление их, отвечал рече к ним, что помышляете в сердцах ваших, что есть удобие речи, оставляют-теся греси твои, или речи восстань и ходи. Надо увести, яко власть имать Сын Человеческий на земле отпущать и грехи, рече расслабленному, тебе глаголю, восстани и возьми одр твой, и иди в дом твой. Ябе восстав пред ними, всем на нем же лежаше, иди в дом свой, славя Бога. И ужас прият вся, и славлях у Бога, и исполнишься страха глаголюще, Кошек здесь много. На этом заканчиваю видео. Думаю, больше нет смысла снимать.